для того чтобы мы вот сейчас вот туда сиди, здесь, есть, его вот она здесь не проходит ну, ну, вот, вот увеличенный и улеченный улеченный улечный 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 проход вот видишь, краем вдоль балки всего три прохода и так там все аналогично, дальше надо смотреть я наберу их по порядку про... да, да, по порядку Но и про, мы про мы это вот нет, по мимо нас, нас сейчас По никого подземлю никого, я говорю, никого не пускаю, я хочу Сашу, чтобы взял да я понял, хорошо, Пойдем. Мальчики и девочки... Скорее... Интересно, а. ну, ладно, а я попробую. На, держи. Колбасу взяли, сработал, а вот так. И когда построили вот так, маленькие камушки кончились. И с каждым следующим стена... Получается, стена сверху широкая, снизу тонкая. Ее назвали сумасшедший дом. Это тебя прямо со стенки сняли, что ли? Да, стенки? На даче лежу, жуки вот Так все сидят? Вот так вот, на себе, чувак. Я на Ничего не Там внизу кто-то что-то строит, не, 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 ну, нет, нет. я как раз этим занимаюсь. Спасибо, Спасибо. Этом, ну, разговор... да. Поэтому разговоры... У меня таких историй. Подпути... А? Давай, Лен, Лен, проходите вперед, тем более у вас собака самая а главная. Это да, пусть он идет, пока привыкает. Ну, вот девочка, как она уполная.

хлопчика. малярчук я. Данила, к Как э, переносили ночь? Холодно что-то Да, холодно. Там дрова были поселили, на них дрова, спали на них. Хочешь как-то, чтобы тепло было? Какой урок для себя? Нельзя никогда больше ходить в такие места, чтобы можно не мог загрязниться. Это для нас конкретным уроком будет. Можно вам, вам задать вопрос, вы да, нашли, если можно, общались, и вы ушли куда-то. Мы ушли как бы в другой вход, нас сюда не пустили, а дальше все по старой накатанной, по базам, где, как правило, бывают местные, потом мы учуяли перегарчик, и на запах перегара мы уже дали темпу, вот и нашли. Перегар от кого? А? Перегар от Перегарчик кого? в катакомбах, я знаю. Мало ли, какова была ваша реакция и реакция, ребят? Наша реакция, мы увидели, что там кто-то ходит, спросили, не были, потерялись, нам отвечают мы. Улыбнулись и вы пошли на А как получилось так, что они вот в другом вообще конце? Вот вы как... Ну, как бы отсюда существует переход к тому моменту, где мы их нашли. а минут 40 ходьбы бы под землей. Вот, если человек знает, куда идти. А, вы, вы шли туда, в принципе, просто вот э, ну, экскурсию, мы шли, или? Нет, мы шли как бы поискать ребят, но ну, как бы глубоко, в душе мы как бы не надеялись, что мы их найдем, потому что, как, как я знаю, что со вчера еще всех ребят, ну вот и все. Я не могу сообщить, у меня телефон по-моему, Буду идти домой Скажи, как зовут тебя, вы все учились где-то в одном классе или нет? Или просто друзья? Я с Данилом, ну, а, мы учились в городе. Спасибо. А в старшей вы чуть меньше. Спасибо. Ребята, можно? У нас все Можно я попью? Я тоже хвалю вас. Чего вы решили вообще пойти? Ну вы, вы что-то слышали об этом. Для чего? Там <с <с вроде <с было пару фото да? У кого он на телефоне? Да. Вашего третьего. Там есть куча. На ней камешки просто сидят. Мы думали туда, дойдем и разберемся, посидим, пойдем обратно. Мы повернули не туда и пошел поехать.

тітка, так? Я тітка, В мене підухів. Я скажіть, будь ласка. що стоїть була. Це скільки часу, в принципі, минуло. Ви сейчас постійно були на ногах, судом, так? Ну так слушайте наоборот. Может, ми будемо сюди.

Ну, смысле, покушал? Ой, бог, ты бог, ты бог, бог, бог,

Ма... А, детская государство... Я В мае от дежурного РОВД Управления внутренних дел Беляевского района поступило сообщение о том, что трое подростков 16 лет, одна девочка и двое парней зашли в катакомбы и пропали. Заявление поступило от родителей детей. 31 числа также сразу были организованы поисковые работы с привлечением спелеологов, также группы поиск и подразделения государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области при взаимодействии с МВД. Также привлечены аварийные службы, медицинская служба, служба медицины катастроф. За с начатых работ за 31 число было обследовано около 140 километров катакомб. Были предоставлены спелеологами карты. Возобновлены работы были 1 июня. Зашло две поисковые группы. Одной из групп были обнаружены подростки подростки, состояние подростков нормальное, никто не пострадал. В настоящий момент происходит беседа с психологами, с Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области была привлечена техника для обогрева, а также организации питья и еды всем задействованным в поисковых работах. Поисковые работы завершились успешно. Сложность э, проведения данных работ заключалась в том, что в, непосредственно в селе Нерубайском более 100 э, входов, незафиксированных входов, э, которые никем не контролируются. Также э, проблематикой остается э, данного вида поисковых работ это отсутствие каких-либо средств связи. Средства связи на самом деле есть, но существующие на данный момент не ловят. Нет возможности связаться с поисковыми бригадами. Одна поисковая бригада, которая обнаружила детей в 12.10 первого числа, уже вышла на поверхность. Одна бригада еще находится в катакомбах. Продолжается поиск и оповестить их о том, что дети уже найдены, нет возможности. Они к этому об этом узнают уже спустя определенное время, когда будет контрольная точка выхода, контрольное время выхода. Но я думаю, родители и подростки должны сделать для себя вывод того, что не зная брода, не суйся в воду. И никогда в такие заглубленные места, неизведанные места самостоятельно не ходить. Есть для этого специалисты, для этого организовываются экскурсии. В любом деле должен присутствовать специалист. А дети должны постоянно говорить родителям, куда заходят и куда идут, оповещать. Спасибо. Начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области подполковник службы гражданской защиты Критский Александр Иванович.